Всем привет, с вами Рыба Моей Мечты, и мы делаем распаковку посылочки. Такая, знаете, посылка мечты. Все у нас вобла астраханская, это у нас средняя воблочка. Вот такая, у нас, конечно, знаменитые ястычки икры воблы. Ребят, ястычок к ястычку. Для ценителей крупные воблы, вот она, крупная вобла. Она у нас называется вобла гигант. Ну и для эстетов камбала с икрой, ребята. Вот, икра к икре. Вы посмотрите. Заказывайте посылку вашей мечты, и будет вам что? Счастье.